Друзі, любі хлопчики і дівчатка, якщо ви прийшли зі школи і не знаєте, чим себе зайняти, подивіться, як цікаво проводять дозвілля наші гості. А сьогодні на майданчик завітали майбутні інженери, конструктори, які вдосконалюватимуть сферу авіобудування нашої України. І з великим задоволенням я хочу представити керівника та учасників гуртка авіамоделювання, який працює на базі обласного центру науково-технічної творчості учнівської молоді, у нас у гостях Євгеній Валентинович Горбатюк зі своїми вихованцями Нікітою Балицьким, Тимуром Колесниковим та Богданом Збуцьким. Хлопці, Євгенію Валентиновичу, я вас вітаю. Дякую, що ви сьогодні з нами. Насправді для того, щоб познайомитись з творчістю наших сьогоднішніх гостей, шановні друзі, я хочу запропонувати вам подивитися наступний відеоролик для того, щоб зануритись у творчість авіомоделістів. Давайте дивитися. Вчитися до створення авіаційних моделей можна з 10 років. Вимоги до юних авіамоделістів, велике бажання займатися саме цією справою, а також усі, настойчивість. Ну, займаються вони з большим бажанням. Регулярно в літнє хороше время ми виїжджаємо на тренування в основному це по суботам, проводимо це раз, в основному в рік проходять обласні сорівнування. Вот, ну, стремятся, звісно, діти починають з маленьких моделей, там пенопластовых моделей, потім делают схематичні моделі планерів, самолітов. Заняття в гуртку змінюють дитину, дисциплінують, вчать не залишати справу на півдорозі. развивает техническое мышление, и в остальных, так сказать, вот и в бытовых, и в бытовом даже плане, эти дети отличаются от обычных детей тем, что они спокойно берутся за любой технический вопрос, их ничего не пугает. Они могут и водопроводный кран отремонтировать, и модель авиа сделать любую. То есть в дальнейшем это очень-очень им пригодится. Это, как мои, так сказать, уже выпускники подтверждают, которые встречаются через некоторое время и тоже говорят, как хорошо, что мы занимались именно в техническом кружке, вот как в авиамодельном. Ну и дальше уже это определяет определенный, так сказать, путь жизни. До речі, заняття в технічному гуртку скерували і життєвий шлях самого Євгена Валентиновича, адже і він колись відвідував Миколаївську станцію юних техніків. Якщо вже чимось серйозно заінтересовується, то це вже на всю життя. Микита займається у гуртку три роки. каже, авіамоделювання захоплююча справа. В ній у хлопця є перші успіхи. Ми з моїм другом вигравали на соревнованнях. Це було дуже пам'ятно. Задавали грамоти. У Меня зва дві грамати патретім і одна по второму місту. Звісно ж, друге і третє місця це добре, але мрія Микита про абсолютну перемогу. І не лише для себе, а й для всіх своїх товаришів. Що ж до того, чи варто віддавати свій вільний час заняттям в центрі? Тут много цікавого, тут е, все можна зіла своїми руками. Виїжджаємо на поле, ми запускаємо модель, моделі. літають далеко. Здесь интересно заниматься, плюс я еще учусь всякими вещами работать. Это в школе на трудах может пригодиться, дома где-то там маме помочь, папе сделать что-то. Сьогодні Євген Валентинович і Микита і інші учасники гуртка завітали до нашого майданчика, і маємо ми маємо можливість поспілкуватися більше про їхню творчість, а ще продемонструвати можливо певні досягнення за цей півроку, адже ці зйомки відбувалися влітку, а на дворі вже зима. Євгенія Валентинович, розкажіть, пожалуйста, з чого починається вход введення дітвори дітвари в такою філософією определенного авіамоделірування? Ну, вот начинается желание, которое у них возникает, этим заниматься. Когда ребенок к нам приходит, мы сначала, конечно, его очень элементарным ну, приемом работы это вот с потолочной плиткой, так как они делают, вот самые маленькие модельки, как правильно там нарисовать, как правильно вырезать, как правильно склеивать, соответственно потом регулировка как этой модели, от чего, что зависит по мере изготовления удается, так сказать, некоторые теоретические вопросы им, так сказать, сообщать, потому что на отдельные теоретические занятия не столь успешно идут, как это идет, когда в процессе работы. Вот. Потом они после пенопластовых вот, маленьких моделей делают вот ну, последнюю модельку от металка. Угу. Вот это красненькая. Эта модель, кстати говоря, очень удачная и хорошая тем, что она уметательным называется, потому что запускается с руки и пролетать она может где-то там 40-50 и больше метров. А удобно на тем, что, кстати говоря, вот такие вот модели пенопластовые можно делать в любой школе на уроках труда и, то есть, дополнительно интересно чем детей занять. Конечно. Вот там, кстати говоря еще там ролик есть один, как запускали мы ее там на поле очень хорошо она может как по кругу летать, если ей руль соответственно сделать нужную сторону или прямо, то есть и соревнования устраиваются, либо это на продолжительность полета, либо на дальности продолжительность. давайте мы посмотрим, потому что у нас в студии представлена такая модель из пенопласта и вот на, вот здесь вот ближе это маленькие модели, расскажите как они называются и в принципе вот например вот этот это самый первый, да, вот да. Да. Так. Самая первая модель вот это треугольное крыло, угу. значит это и эта модель это метательные модели делаются они из потолочного пенопласта. Первое интересно тем, что э, там снизу у нее нарост на фюзеляже выполняет роль крючка, то есть можно зацепить за резиночку и выстреливать ее, так сказать, в воздух, и дальше она уже летает как ты ее отрегулируешь. Полетит, либо по кругу, да, да mm -hmm. либо по кругу, либо по, значит, на дальность. А вот эта красненькая модель, метательная, она запускается именно сильным толчком руки. Ну, с руки запускается сильным толчком и пролетает довольно таки значительное расстояние, либо значит круг большого диаметра. Можно устраивать самые различные соревнования среди детей. Вот вот это да вы имеете да, в виду да, да там да. где э, крылья из пенопласта сделаны. Я думаю, что сейчас для э, мальчишек ну просто море интересной информации вот именно с того, что вы говорите, с того, что э, в нашей э, студии происходит, потому что это введение можно сказать уже в определенное направление профессиональное. Это уже наполнение очень интересной жизни, потому что ты понимаешь, как все происходит, механизм вот этот. Никита, скажи, пожалуйста, как ты стал участником этого кружка? Я стал участником кружка, когда я очень хотел попасть, что-то мастерить, делать. Мне так понравилось. Я увидел, как это делают ребята. И мне захотелось, и я пришел на авиамодельный кружок. В пе первую модельку я вот сделал, как вон mm -hmm. Евгений Вантинаевич показывает, треугольную модель. И вот мы делали ее, потом делали планер, потом металлку, потом делали вот схематическую модель, потом я делал F1H и, наконец, вот это вот сделал То есть за три года. Да. Вот эти все этапы ты прошел, Да. Никит сложно было, потому что то, о чем ты говоришь, вот так вот легко, а потом, а потом, а вот это, а вот это, и все получалось. И вот сейчас многие сидят и думают, да, это вообще ерунда. Правда ли это? Нет, это неправда, потому что надо иметь большую усидчивость, хороший труд. И это очень тяжело делать. Тяжело почему? Потому что много вот таких вот элементов, которые надо собрать, или здесь вот действительно надо знать работу механизма особенную работу механизма механизмы узнать не надо, надо больше разбираться в чертежах. ну это на нашем кружке разучат и обучат нас. понятно. Вас. Ну, ну и самое тяжелое, что сделать в самолете, это или квадратный корпус, или крыло сборное. Никит, я так понимаю, вот за период наших съемок и по сегодняшний день, вот это вот самые, самое яркое доказательство твоего мастерства уже за три года, правда? Да. Расскажи, пожалуйста, что это за модель, как она называется и что в ней ты воплотил? Эта модель, она участвует в двух классах. У нее первый класс, как видите, движок. И второй класс. Снизу э, прицепленный, прицепленный э, крючок. Mm -hmm. В первом классе затягиваем мы с крючка на максимальную высоту, э, сбрасывается с крючка и потом с помощью э, пультика управляется. И надо сесть в диаметр э, круга, чтобы еще получить зачетные минуты. Секун. Что это значит, зачетные минуты? Это э, зачетные минуты, зачетные секунды добавляются в тебе в результат и за счет этого ты получаешь больше баллов наверное бо больше баллов да. и у тебя больше гарантии что ты выиграешь слушай ну я тебя слушаю во-первых классно ты анализируешь э, вот то что ты сделал во-вторых ты реально понимаешь уже что такое принимать участие в соревнованиях да зачетные да, баллы я уже был неоднократно в соревнованиях э, участвовал ну, с этой моделью не участвовала, я участвовала с многими разными моделями. Вот думаю, с этой моделью уже буду на следующий год участвовать. И Никит, в этом, и в следующем. Какие год. самые главные для тебя стали соревнования, такие важные? Ты переживал сильно, ты готовился? Вот в этом году было очень важно, при том, что напряжение в команде. Все хоч хочешь болеть за каждого, помогаешь каждому. Например, прикрыть пить крыло, помочь. Если там что-то сломалось, успеть подремонтировать, помочь людям и Помогать всем надо. Классно. Командный. То есть командная игра да. у вас, да? Командное да, зачетное мероприятие. Но мы опять возвращаемся к вот этой модели. Давай хоть немножко продемонстрируй нам, как она себя проявляет, потому что есть такой серьезный большой пульт. И я видела до съемок, как ты легко им оперируешь, все это происходит быстро и классно. Покажи нам, пожалуйста. Сейчас мы включаем пульт. Так. Пульт включили и включаем. Саму модель. Так. Теперь я хочу вам показать э, мотор. Ух ты, винты так быстро работают. Да, у винта максимальная скорость, но ну, он разгоняется до 60 тысяч э, оборотов в минуту. Никит, для того, чтобы он взлетел сейчас, что надо сделать? Надо нажать полный газ и вот руль... Высоты поднять на низ, вот так. Понятно. Продемонстрируй нам, как работает хвостовая часть. Хвостовая часть, вот, чтобы самолет взлетел в высоту, надо ручку на себя потянуть. Ну, мы видим на стабилизаторе, это, что поднимается вверх руль, а чтобы ниже опустить, надо от себя, и стабилизатор показывает, ну, за счет воздуха модель опускается. Классно. Руль направления у нас вот красненький такой. Он влево, вправо направляет модель. Евгений Валентинович, я так понимаю, что достойную смену вы уже себе взрастили. Уже можно почевать на лаврах. Нет, я думаю, что мы еще вместе будем так, много летать. Мы еще потанцуем, так да, сказать. Еще полетаем. полетаем. Никита, за три года. Это, я так понимаю, что самый лучший ваш показатель, наверное, студийцев, детей, которые работают в кружке, или, в принципе, они все у вас такие? Нет, у нас, ну, во-первых, здесь представлен не весь кружок. У нас, значит, есть два еще: у нас есть Максим Мышевой, угу. он тоже такой же моделью занимается. В этом году они могли, в общем-то, повыступать, но не выступали. Почему? Просто не позволили погодные условия. Понятно. Был очень сильный рваный ветер, и решили это упражнение просто не проводить. Вот Никита, правда, упустил в своем рассказе одно, что на соревнованиях его волновало. Когда он выступал с моделью вот, не чемпионатного класса, это с 1 h вот то она у него... Ну расскажи, что с ней было? Сорвалось что-то, она, она улетела далеко-далеко. <связывая> мы с папой ездили на машине, искали, так и не нашли. Ты перестал контролировать процесс или как получилось? Нет, ну это модель без руля. Ага, ну, без неуправляемая, да? Да, ага. она неуправляемая, свободно летающая. И у нее руль пово поворачивается в одну сторону. Ну, как бы сделан для того, чтобы когда модель снимаешь с крючка, она кружляла по кругу. Понятно. Но она попала в теплый порыв ветра и улетела. Да. Бывает, бывает Я такое. Затянула, здесь никто не застрахован, особенно в вашем деле. Особенно здесь у нас на йоге, здесь ветра. Это все понятно. Спасибо, удивили, конечно. Тимур, давай знакомиться с твоей работой, с твоей моделью. Скажи, пожалуйста, сколько ты занимаешься в кружке? Я уже занимаюсь два года да. в кружке. Давай да. рассказывай, что у тебя в руках. Это резиномоторная модель F1G. Она, значит... Цепляется этот, э, наматывается крючок э, и запускается с руки, и винт крутится, и она летит. Тимур, это сложно, вот то, о чем ты говоришь, потому что, э, понимаешь, вот знать э, саму модель, это надо чувствовать ее, да, и вот изнутри, вот как ты говоришь, наматывать и потом она летит. Когда ты приступал к работе, ты уже понимал, вот как будет работать та модель, э, которую ты делаешь. Да, я понимал. Но ее делать не очень сложно. Главное знать, как клеить, крезать, как работать, что куда ставить, приклеивать. Откуда появляются, знаете, как макеты, вот идея сама. Это уже готовые те, которые когда-то создавались, вот эти вот модели, или вы как перво первооткрыватели, можно сказать, нет, нет, нет. мы же не зря вот апеллируем такими понятиями, как чемпионатный угу. класс, не чемпионатный класс. Потому что эти, все эти классы модели, так сказать, уже давно известны, и они культивируются, по ним проводятся соревнования областных и республиканских э, уровней. Вот, э, значит, э, чертежей, конечно, таких и готовых э, много, но э, в принципе э, любой э, участник, который сделал хотя бы одну, так сказать, модель по чертежам. Он уже потом из собственного опыта может вносить в нее в виде изменения, делать ее полностью сам свою модель, как вот он понимает, что модели, допустим, там не хватает или что нужно добавить или что нужно убрать. То есть вот в этом и заключается творчество, что не просто слепо копировать, а потом у них уже появляется даже такое стремление, такая потребность что-то поменять. Авторство, новаторство, да, да? Да, да? Тимур, для тех мальчишек, которые сейчас нас смотрят, как вот ты посоветуешь? С чего надо начинать, если вот хотел бы мальчик прийти к вам в кружок? Ну, я думаю, надо сначала научиться резать, пилить и и вырезать там разные детали, ну и на труды ходить в школе. Так, mm -hmm. все это в целом yeah. дает базу, да? Спасибо большое. И сейчас я хочу еще познакомиться с Богданом. Богдан, у тебя тоже красивая такая модель. Она символизирует наш национальный символ, флаг на крыльях. Расскажи, как она называется? Эта модель называется схематическая модель планера. Угу. Так, как долго ты над ней работал? Почему именно эта модель выбрана тобой? Кстати, это модель самая первая из э, планеров. Угу. То есть, в <свят> принципе, для того, чтобы освоить тех, технологию производства, обязательно надо создать вот такой вот, да? Да. Да. Хорошо. Сложно? Ну, не сильно, но как первый раз, то сложновато. Скажи, пожалуйста, для того, чтобы все получилось, что надо знать? Надо знать именно как работает механизм, или здесь надо правильно подобрать, возможно, детали нужные, потому что, посмотри, какое оно все легкое, оно воздушное, оно должно летать. Да, тут именно детали важны. Так, правильно. В будущем пригодится тебе то, вот чем ты сейчас занимаешься? Станет ли это твоей профессией? Я думаю, что да. Так, кем ты будешь? Ты будешь коллегой руководителя вашего или пойдешь дальше в инженеры-конструкторы? Авиастроение уже сферы как я еще не решил но думаю что но все конечно. получится да? да мы уверены потому что начало у вас очень классное мальчики скажите пожалуйста вот для вас что самое главное какой этап самый интересный когда только начинаются чертежи или когда уже идет запуск нам очень нравится когда идет запуск это такое мгновение когда ты Запустил модель и идешь за ней. Она летит, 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 летит и вот интересно за ней бегать и запускать самим почувствовать, прочувствовать, как это она летает. Никит, я не была, я не видела, как у вас это происходит, но с помощью вот того видео, которое вы нам предложили и тех фотографий я очень прочувствовала. И сейчас, дорогие друзья, я хочу э, вот предложить и вам прочувствовать до конца вот эту невероятную легкость полета. Ту легкость полета, которую дарят вот эти вот мальчишки. Давайте смотреть. как проводят активно свой досуг покорители небес, будущие инженеры-конструкторы летательных аппаратов Украины. И я не удивлюсь, если лет через... 15-20, мы услышим их имена, и за, за ними будут стоять какие-то весомые достижения. Вот за этими мальчиками сегодня. Евгений Валентинович, вот мы видели, как вот что-то вы там Проделывали, mm -hmm. да? Что дальше происходит? Вот идет накрут вот этого всего и все, и взлетает аппарат? Нет, это накручивается резиновый мотор, вот вставляется эта бабышечка в корпус, mm -hmm. потом он придерживает винт э, mm -hmm. и запускает модели, толкает как можно На этих соревнованиях он, в общем-то, неплохо выступал с резиновыми моделями. У него это хорошо получается. Когда он рассказывал о том, что важно, что не важно, выпустил самый важный момент: что построить модель это очень важно. Но не менее важно, правильно, хорошо ее запустить. Это однозначно, это итог, да, как испытание. Да, потому главное. что можно хорошую модель держать в руках и никакого результата не иметь. То а. есть, вот, вот в этом важны именно тренировки. Я из э, фотонабора, я сейчас э, слайд-шоу, мы видели э, родители работают, присутствуют. Точно так же, как дети на занятиях, и одновременно они садятся вместе? Ну, ну тут будем говорить не родители, а родители. Просто да. это есть у нас папа девочки Софии Кретовой. То есть вот. и девочки у вас еще есть, видите, да. каждый раз да, да, новое-новое да, да, да. что вот Он и, и сам активно занимается этим, так сказать, параллельно вместе со своей дочкой. Дело в том, что занятия авиамоделизмом, они, так сказать, возрастных ограничений не имеют. Ну, единственное ограничение, когда участие в соревнованиях там понятно. А так заниматься, пожалуйста, если кому-то даже нужна помощь, приходите мы, дадим консультацию. Набор идет в сентябре, поможет. в основном, в кружок. Ну, набор идет у нас круглый год. Угу. Потому что в сентябре, вот у нас, допустим, наш кружок, вообще-то, он состоит из трех, если так, разобраться групп. У нас есть группа, так сказать, первого года обучения, это новенькие, вот как Богдан, которые только пришли, второго года обучения, вот как Тимур. Вот. И уже старшая группа Это третий опытные, и выше такие да, ассы, Опытные, да, асы да, <сих> Это вот, третий год обучения вот. Но тут еще, это даже хорошо Что это в одном кружке так, Потому что те, которые ребята постарше Они всегда могут подсказать Помочь. младшим Потому что у них есть уже собственный опыт Вот Никита об этом и, говорил Что постоянно помощь, взаимопомощь да, Это так это, важно Это еще не только взаимопомощь Это еще взаимообучение да. Даже вот О. я еще практикую так вот, Когда вот он, допустим, сделал первую вот эту модель, а тут приходит мальчик, который начал только заниматься, делает такую модель. тогда я говорю, допустим, вот Богдан, расскажи, как делать то, то тот. здесь двойная, так сказать, польза uh -huh. в том, что рассказывая другому ну, своему новому, так сказать, собрату, да? Да, как это делать, он это лучше всего запоминает, Конечно. потому что он как бы проговаривает, сам становится преподавателем. Да. Проговаривает, да. Это однозначно. Никита, ты поскольку самый опытный здесь среди твоих друзей, о чем мечтаешь? Какую модель хотел бы собрать? Я хотела бы собрать еще одну модель. Это пилотажка, пилотажная модель, которая с помощью ее можно крутить всякие фигуры, научиться на ней управлять. Ну и дальше по нарастанию. Все круче и круче. Все круче. А итог, вот самый-самый пик мечтаний. Ну, я всегда усовершенствую, и нельзя сказать то, что это такая, а это лучше. Понятно. Все интересно, да? Да, очень все интересно. Много сегодня интересного вы нам рассказали, вы показали, вы ввели в нас такую сферу, которая не совсем понятна, но очень интересно. Все, что касается с полетом, с небесами, с воздухом, это то, что развивает, это то, что дает продолжение, жизнь, движение. Спасибо вам за это. Я хочу, чтобы все ваши мечты, все ваши планы обязательно сбылись, и чтобы все было успешно. Спасибо большое, что вы были сегодня с нами. Шановные гости, шановные друзья. Друзі, підходить до завершення програма Дитячий майданчик. Я Нелі Толмач, вдячна всім, хто склав нам компанію. Я прощаюся з вами, але призначаю зустріч на цьому самому місці, але вже за тиждень. Пока-пока.